Помпою, зірковими гостями та урочистостями саме так напередодні пройшла офіційна презентація телеканалу Хокей. На вечірку до спеціалізованого представника українського телепростору завітали як зірки та легенди найшвидшої у світі, так і віддані спортсмени та функціонери з інших видів спорту. Коли я був маленький, я грав хокей, я люблю хокей. Я навіть був чемпіоном області по хоккею і мені дуже подобається вид спорту. Коли я був в Казані, я познайомився з усіма Акбарса, Акбарсі. И... ходил постоянно на матчи. Мне нравится смотреть хоккей, но нравится смотреть живой хоккей. И сейчас прийти и поддержать этот канал. Меня пригласили, я с удовольствием пришел. Напрямую меня никогда ничего не связывало с хоккеем, но по рассказам моего отца он очень часто играл в хоккей и более того, ему решалось, как он говорит, решалось стать хоккеистом или футболистом. Это единственная связь с хоккеем, которая у меня вообще присутствовала в жизни. Но, естественно, всегда вместе с отцом наблюдала, болела. Дехто из них даже и знал, что колись пробовал себя в якости хоккеиста. Начиналось все с детства, с коньков, которые состояли из четырех лезвий. А затем, как бы... Катался уже на обычных, а клюшку и шайбу. Ну это только дворовые были игры, которые заканчивались дружественной ничьей, да, без драк, без каких-то э, эмоций. Все было спокойно. Очень любили хоккей, мы в молодости. Почему? Потому что других развлечений не было. Нам приходилось. Опять-таки дворце спорта, спорту, коли такі команди приїжджали, Третьяк, Фетисов, Я їх пам'ятаю, коли вони молодими були. А сьогодні вони здесь присутствуют на этого каналу. Це символічно. Для українських атлетів поява нового спортивного телеканалу явище непересічне. Особливо порадувала презентація у Київ головних дійових персонажів у цьому виді спорту. Праздник для хокеїстів, для українського народу і для всіх любителів хокею. Все кто болеет, живет хоккеем. Наконец-то появился канал, где действительно на протяжении все на протяжении суток можно увидеть хоккей, хоккей, и только хоккей. Это долгожданное событие и вообще это настолько нужное, нужное в плане развития хоккея, в плане того, чтобы опять напомнить украинскому зрителю, болельщику просто людям о том, что такой вид спорта существует, что его очень интересно смотреть и что он просто классный. Хоккей очень интересный канал, потому что освещает проблемы. Который не проблема освещает то, что происходит у нас на Украине за рубежом, ближайшим. Это в России, в КХЛ и в, и в НХЛ. То есть очень интересно. Я от многих ребят слышал, что это становится канал, который они приходят домой и смотрят. Ребята приходят и смотрят этот хоккей, и жены им говорят, что надо покупать второй телевизор, потому что нам же мы привыкли смотреть другие программы. Гості офіційної презентації телеканалу «Хокей» мали нагоду ближче познайомитися з його діяльності під час промо шоу. Також під час дійства були обрані символічні хокейні команди. Загалом вечір пройшов в теплій та дружній атмосфері.